Да, вчера действительно личный сустав Луганского пограничного отряда, управление пограничного отряда отбивало не штурм, а именно последствия обстрела сепаратистов, потому что отряд никто не штурмовал. Разговор о том, что помощи никакой не было, это пустой разговор, потому что хроника, которую показывали все телеканалы Украины, четко показывала и авиацию, которая только самолеты истребители произвели 9 самолетов вылетов. Это две пары работы. 9 вылетов. В ходе вылетов было нанесено, были нанесены удары по зеленке, которые рядом находятся с отрядом. И кроме того, наносились удары по тем резервам, которые подходили. Это три КАМАЗа, которые шли на помощь тем людям, точнее тем сепаратистам и боевикам, которые обстреливали пограничный отряд. Кроме этого, работало две пары боевых вертолетов Ми-24, которые также выполняли задачи.